Ради зустрічі з вами, шановні телеглядачі, Радий бачити вас знову у музичному ранку. Я Олексій Грін, і сьогодні ми е, як би вам сказати, вирушимо у подорож до Німеччини, більш такої віртуальної. Бо 3 вересня у Німеччині пройшов музичний фестиваль Рівленд, в якому вже втретє беруть участь більше ста відомих музикантів-віртуозів із відомих рок-гуртів. І також у цьому році не обійшлося без хедлайнерів. Приймали участь такі видатні гурти, як Дорапеш, Powerwolf, Kill Девіл, Devil, Candlemas та багато інших. Більш детально ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, з якою буде включення по скайпу, це Станіслава Матвієва, яка і зараз є бас гітаристкою та клавішницею гурту. «The Matrix» Глеба Самойлова і ще хочу одну інформацію надати про те, що гурт «The Matrix» буде виступати у Полтаві 18 листопада. Ну ми до цієї теми ще будемо повертатися. Ну а зараз трохи музики від Глеба Самойлова та гурту «The Matrix». А після цього ми зустрінемось з нашою гостею по скайпу Станіславою Матвієвою. Ты лежишь уже четыре дня Ты лежишь уже четыре дня Это много даже для тебя Ты лежишь уже четыре дня Давай вставай, танцуй, танцуй со мной Так тебе Just to your ship, boy. I'm super, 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 boy. that just to you. это все какая-то фигня. Ты молчишь уже четыре дня. Все это фигня, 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 фигня. Так тебя я чувствую живой. Давай отсюда танцуй, танцуй со мной. Так тебя я чувствую живой. Ну что ж, друзья, рад с большим удовольствием представить ту самую бас-гитаристку и клавишницу группы The Matrix, которую мы только что увидели по скайпу с нами сегодня в программе «Музычный ранок». Стас, рад тебя приветствовать. Спасибо большое, что подключилась к нам. Ну и первое, что могу выразить свои поздравления с подписанием контракта Фирмы Warwick, Вот расскажи, каковы ощущения уже быть с контрактом этой выдающейся фирмы по производству бас-гитар? В основном прославилась эта фирма по производству бас-гитар. А, большое спасибо. А, это, как бы об этом контракте я мечтала очень давно, примерно с 11 лет. А, я мечтала стать артистом данной компании. И в данный момент я подписалась, подписала контракт с Варвиком на усиление и оборудование для концертов. А каковы ощущения вообще побывать в Германии? Да еще ну не просто так именно по самой в Германии, а именно быть на территории музыки. А ощущения были просто прекрасные, завод Варвика находится на территории города Маркнойкерхен, Марк а, и это город-музей музыкальный. То есть и в этом городе производят музыкальные инструменты. То есть и действительно ты ходишь от, просто по этому городу, и тебе кажется, что ты наступаешь на землю музыка. Это просто прекрасно. Там везде леса, просто божественно, отличная атмосфера. Следя за новостями ну, т, твоей страницы на Фейсбуке, ну Ты почти каждый день выкладывала фотоотчеты, там э, фотографировалась с, с разными музыкантами. Ну, там, конечно, их не перечислить, но самый заметный для меня это Фил Икс из группы Bon Jovi, заменивший э, Ричи Самбору. А вот расскажи: а с кем-то удалось наладить сотрудничество, будучи на этом фестивале? Да, мне был. Мне это как бы очень повезло, я сфотографировалась с прекраснейшими музыкантами, с такими как Филипп, Икс, Стюарт, Зенда, э, и, в принципе, с Сталином, но вот самая большая и долгожданная встреча была с, э, с басистом Мат Вейн, э, с Райаном Мартини. Благодаря этому человеку я, в принципе, в 14 лет взяла бас-гитару. У меня такая гитара, как бы. Вот. А сотрудничество, знаете, как-то это была моя первая поездка, и я как-то еще веду была сотрудничество, я очень стеснялась ну, с другими музыкантами, я очень стеснялась. К примеру, Леонид Максимов приехал со мной, и он записал видео с Райаном Мартини как раз таки. А, вот. Может быть, в следующий раз, когда я поеду, уже сам, сама предложу что-нибудь что сыграть, какой-нибудь джем. Как-то так. Ага, ну и еще, что мне очень интересно, вот удалось посмотреть шоу великих хедлайнеров, той же Дора Пэш, группы Powerwolf, Кэнджел Масс, ну и так далее, там их все-таки было много. Мне удалось посмотреть группу Доро и группу Hill, Devil Hill Они очень классно выступили, потрясающая подача, звезды попало. То есть непередаваемое ощущение. Я смотрела, как маленький ребенок просто такими безумными глазами. Спасибо компании Варвик за такую возможность. Это, это не передать словами. Ну что ж, ну желаю тебе успехов в творчестве, чтобы каждый год ездила на этот фестиваль вот, побольше контрактов с разными лейблами музыкальных инструментов. Ну и огромнейшее спасибо, что приняла участие в нашем общении и подключении по скайпу. Спасибо вам большое за эфир. Ведите себя все хорошо и приезжайте на наш концерт, который будет в Полтаве 18 ноября. Я буду выступать, выступать в группе The Matrix. Всем хорошего вечера, дня или, я не знаю, какое у вас время будет. До сідання. Ну що ж, спасибо большое тебе за то, что приняла участие в нашій програмі. Я нагадую, шановні телеглядачі, що з нами на Skype-зв'язку була Станіслава Матвєєва, бас-гітаристка та клавішниця гурту The Metrix, який, я ще повторю, що буде 18 листопада у Полтаві. До нових зустрічей! Це був музичний ранок та я ведучий Олексій Грін. Миру вам!